Уже затихло, погода такая. Все. Темный экран. Снова нажимаю. Чего не нажимаю? Ну, потому что темный экран появился. Так что? Здрасте, как это что ж, если Темный экран, а циферки бегут? ты не видишь? Нет, вообще ничего не видно было. А Вот он снимает. как это снимает? А? Как это снимает? Сейчас я... А я снова в этот... А вот снова, теперь когда нажмешь, он снова выключится. Нет, он идет А циферки дальше. бегут? Цифры вот сейчас бегут, а тогда все отключился. А не, он не отключается. Ну как это, если совсем ничего не видно?